Всем привет! Сегодня я вам покажу мое первое видео механизма Майнкрафт. Вот, и это самый компактный камин. Я сегодня заметил этот баг и придумал компактный камин. И я на сервере с друзьями. Смотрите. Вот. Вот что сзади. Ой. Так. Вот, смотрите. Тут баг нашел. Баг нашел. Ну, я не знаю, баг я давно нашел в интернете. Но придумал себе фишечку. Вот, смотрите. Делаем такую арку. Так, копаем 3 блока. Ставим поршень. Так, теперь блин. Что-то я думал, что забыл, что ты его вспомнил. Это. И на... Так, надо посмотреть это изначально. Да, на поршень рычаг. Чуть забыл. Вот. Теперь сюда блок. Сюда, сюда. И вот здесь оставим рычаг. Так. От рычага сигнал. Так, и вот тут эта фишка. Это если будем мы ставить как бы redstone пытаться на раздатчик, то он будет открываться. Смотрим на блок, нажимаем и ставится раздатчик. Вот, так, потом сюда ставим этот redstone и тоже смотрим на redstone. Оп, все, почти готово. Теперь так, возьмем огненные шары. Так, сюда положим. Так, и элементы декор. Все. Очень легко и просто. Легкий механизм. Так, скриншотим. Все, все, кстати, сделать все. Все, спасибо. Пока.